Всем привет! Тор – это трехлетний бенгальский кот, у которого огромное количество подписчиков в сети. Безупречно полосатый и пятнистый кот – это помесь азиатской леопардовой кошки и дрессированного домашнего кота. Тор действительно красивый. Конечно, конечно, конечно. Стоп, не ты Тор, а Тор кот. Этот бенгальский кот – необычный домашний питомец. Эта знаменательная порода была введена в результате скрещивания домашней кошки с азиатской леопардовой кошкой. Тор живет в Кортенберге, Бельгия, и прославился благодаря своей идеальной окраске. Ранее Кучиков взяла этого кота в 2013 году. Ранее видела, как Тор растет и становится все красивее. Тогда она решила прославить его на весь мир. Сейчас у Тора более 222 тысячи подписчиков в Инстаграм. Вот дает. Заповедник диких кошек, расположенный в штате Миннесота, объясняет происхождение бенгальских кошек. Все такие кошки происходят от одного дикого представителя семейства кошачьих и одного дрессированного. Это означает, что большинство этих кошек действительно дикие по своей природе, и очень сложно воспитывать их в качестве домашних животных. Это также означает, что они не могут хорошо сосуществовать в одном доме с другими домашними животными. У Рани такое ощущение, что это Тор ее хозяин, а не она его. Конечно, конечно, конечно. I'm too sexy for your party, too sexy for your party. The way I'm disco dancing, I'm a model, you know what I mean, and I do. Тем не менее, она получает от него тонну обожания. Все знакомые были ошеломлены, когда в первый раз увидели Тора. Но некоторые пользователи не верят в существование кота с такой идеальной окраской и считают, что Рани фотографирует кота, подставляя тело тигра с помощью специальных программ по обработке фотографии. Но все же, как бы она там ни делала, это не мешает нам наслаждаться этим красивейшим созданием.